Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России, Республики Крым и города Севастополь. Выступление Владимира Путина в колонной зале стало лишь началом. Началом великого дежавю. За Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Донецк, Луганск, Харьков, Одесса. И это только начало. Цифры предельно убедительны. Область за областью, шаг за шагом. За считанные недели кремлевская рука добралась ко всем стратегическим областям Украины. На сьогоднішній момент, якщо подивимося економіку України, то у нас що виходить? У нас економіка України тільки в чотирьох областях: це Дніпропетровська, Запоріжжя, Луганськ, Донецьк. Ну, ще Харків можна порахувати. Все. Всі останні області залежать від цих областей. І неужели захватувати ключові області України оказалось настільки просто? Це якраз сфера случай, на, на которой средств в тому об'ємі, на которой на которые сейчас выделяются, не жалко. Или кто-то прячется за ширмой так называемого сепаратистского восстания. Не сомневаюсь в вашей поддержке. За два месяца проведено около 320 пророссийских митингов. В них приняли участие около 242 тысяч людей. Вопросы есть, говорю! Против моих я с тобой говорю, что -то, пехотинец! Пехотинец! На проведение таких акций нужны сотни тысяч не только людей. Миллиарды долларов. Откуда же они взялись у бедных протестующих украинцев? Эти кошты сегодня, на жаль, работают. Ряд массовых акций, спрямованных на дестабилизацию ситуации в Украине. Или на развал Украины скинулись более богатые граждане. Дорогие соотечественники, прошу тебя, Пожалуйста. Знакомьтесь, три щедрых заморских богатыря. Сколько потратили на організацію безпорядків, сказати, стісняються. Но явно не разорились. Богатері, жилаючих Рочлені страну, оказалось предостаточно. Провокації, які відбулися 2 травня в місті Одеса та призвели до зіткнень і масових жертв серед людей, сталися за зовнішнього втручання. И профінансовані колишніми высокопосадовцами уряду Януковича, которые переховуються у соседней державе, Арбузовым та Климентом. Неужели заговор? Я не Павел Глоба, я не знаю. А что скажет Клименко? Эта ситуация, я вважаю, не гарбит. И пока президент в бегах, его семья умудряется финансировать тысячные митинги и провокации. И только в последние из них в Одессе заживо сгорело около 40 человек. У него старший сын Александр Янукович. Именно он, по свидетельству многих э людей, которые причастны к действиям сепаратистов, тратит сегодня миллионы долларов на то, чтобы подкупать офицеров Министерства внутренних дел, службы безопасности, э местных криминальных авторитетов которая занимается сегодня преступной деятельностью, которая захватывает госучреждения и терроризирует мирных граждан. Но может ли беглый Александр Янукович по прозвищу «Стаматолог» действовать без помощи местных авторитетов? Нужны многие условия, в частности, команды, на формирование которой нужно потратить многие годы. Дмитрий Фирташ в Крыму, Александр Ефремов в Луганске, Игорь Еремеев и Сергей Курченко на юге. Их миллиарды – это заводы и фабрики, продукции, у которых либо закупают россияне, либо поставляют сырье, либо же дают кредиты. Момент, как бы там было, кто наши это металл, химия, ну и продукт харчевания. На сегодняшний момент Россия может понять очень просто. Если она не будет купувати, наши олигархи из олигархов станут... Вот ну, такие бедненькие олигархами. Эксперты убеждают, большую политическую игру уже давно играют олигархи, которым ссора с Россией ударит по кошельку. И они готовы на все, если того будет требовать их бизнес. Тратить российский рынок для будет олигарха – это крах. И на этом, кажется, и спекулирует Россия, а точнее паразитирует. Не жалко. На войне, как на войне, так подумал, еще и решил подзаработать и один из монстров нефтегазового рынка Украины – Дмитрий Фирташ. Завор, наверное, действительно серьезный. Близкий друг «Газпрома» и поговаривают товарищ самого виновника торжества, господина Путина что такое дружба. Это правильно сбалансированные финансовые отношения. В свое время основателем росту Коренерго был сам российский Газпром и компания Центр Газ Холдинг, которую, собственно, и контролировал тогда Дмитрий Фирташ. Свою часть росту Коренерго Фирташ делит с господином Фурсиным, человеком, который по разным источникам представляет интересы экс-главы администрации Януковича Сергея Левочкина. Для нас самое важное, чтобы бизнес не искал политических себе каких-то крыш, а реально занимался своим и знал, что у него есть своя профессиональная площадка. Вообще треугольник Путин Янукович Фирташ прослеживается практически во всех коррупционных схемах последних времен. Соответственно, все участники теперь вынуждены петь под дудку Кремля. Он сейчас в полной политической и экономической в зависимости от солнечных факторов. В Украине вопрос заключался только в том, как или через кого можно было попасть в золотоносную жилу. А путей было немного. С парадного входа заходила только семья. Контакт через Александра Януковича. И последний вариант – с черного входа. Тут мог бы посодействовать только один человек – глава администрации президента Сергей Левочкин. Именно через него свои отношения с гарантом выстраивал Дмитрий Фирташ. И именно так, по данным наших источников, свои огромные деньги заработал вечный госслужащий Сергей Левочкин, который официально имеет свои 20% в телебизнесе Фирташа и неофициально столько же в его газовых структурах. Это правильно сбалансированные финансовые отношения. Имея прямые выходы сразу на двух президентов, Путина и Януковича, Фирташ получил огромное влияние и огромные газовые барыши при старой власти. И поэтому в нынешней ситуации у него нет просто другого выхода, как играть в их игру. Вопрос решили кулуарно, между собой. Конечно, его арест и расследование его деятельности в Австрии очень серьезно напрягли хозяина Кремля. У Видни за западом ФБР затримали украинского миллиардера, тесно повязанного с Кремлем, Дмитра Фирташа. Теперь одному из самых богатых бизнесменов Украины светит до 50 лет с конфискацией имущества. Звинувачено в хабарництві и та заставления злочинної организации. Американское правосудие инкриминировало ему подозрения в коррупции и финансировании террористических организаций, якобы связанных с Крымом. Я поддерживаю ту идеологию только ради того, чтобы в стране наступил мир. А ведь Дмитрий Фирташ для Крыма, как Путин для России. Ну, я не просто был в Крыму, там маленьким предприятием, достаточно большой держал пласт бизнеса и ВВП. Без его добра ни на одну должность не назначали лишнего человека. Эксперты убеждены, именно он та самая ключевая фигура, которая сыграла решающую роль в отделении Крыма. Большое вам спасибо. Именно ему в Крыму принадлежит один из самых больших сырьевых активов полуострова Крымский титан. И извините меня, проектка 60% ВВП Крыма – это мой бизнес. Но пока следствие продолжается, Дмитрий Фирташ оставил по себе преемника. Для меня такая речь, как «влада», она не в принципе. Довольно осмышленного преемника. установит и правильный диагноз. Речь идет о депутате Игоре Еремееве, совладельце одной из крупнейших АЗС страны и номером 45 в рейтинге самых богатых украинцев. Если я плачу. А ви не платите, то мене це не влаштовує. Бакаварію тимінна Єреміїв є главним партнером фірташа в топліві. Якраз у співпраці з групою Фірташа йому вдалося е, зайняти цю значну частку на ринку. Важливо, щоб кожну роботу, яку ти робиш, ти робив з душею і любов'ю. І тоді обов'язково це заміття і обов'язково це оцінять. І під прикриттям сепаратистов нацелился на золотой оплот бизнеса бізнесу нефть. Її государство задержить нефтепроводок для поддержания давлення. Ну дійшло вже просто до Це верх цінізму. Купили рішення суду в 2012 році Рівненського господарського суду і приїхали в березні цього року з постановою слідчого про те, що я зобов'язаний нафту викачити на Херсонський нафтопереробний завод. Речь идет о перекачке 40 тысяч кубометров нефти, которая под дулами автоматов на юге может легко перейти на Харьковский нефтеперерабатывающий завод, принадлежащий группе «Континиум». На оккупированных сегодня территориях находятся сотни километров нефтепроводов. Происходят некоторые процессы, вы знаете, да, потому что не вся территория Серйозно контрольована, там, де проходять трубопровід. А це – около 700 тонн сирої нефті. Трубопровід проходить поряд з Слов'янськом, де відбуваються ці сепаратистські рухи. Ми протягом останнього тижня виявили тільки сім врізок на тих ділянках, ділянках з відводом. Один відвод був до 4 кілометрів. Тобто там сьогодні дуже складна, напружена, така криміналізована ситуація. А Еремеев тем временем, видимо, продолжает выдумывать, как под военный шумок заработать денег. Связанная с ним сеть АЗС подала иск на государственное федосийское предприятие по обеспечению нефтепродуктов. Иск о выплате долга на сумму 88 миллионов гривен. Мелочь, а приятно. Чутья страху в бизнесе будто не может. Деньги сеть АЗС требуют якобы за его нефтепродукты, которые якобы там были и якобы пропали. В ответ на наш официальный запрос Минтопэнерго эту ситуацию пока не прокомментировал, так как наш запрос почему-то неожиданно потерялся. А тем временем на юге Украины внимание привлекает еще один интересный НПЗ – Одесский. Недавно он принадлежал главному черному финансисту семьи Януковичей – загадочному Сергею Курченко. Три, два, один, старт! Сейчас перешел Роснефти. У нас есть очень компетентная команда, совершенно убежден, что мы выполним все поставленные перед нами задачи. Краденая нефть здесь легко может превращаться в бензин для сепаратистов. А то, как именно делать контрафакт, на Одесском НПЗ знают уже очень хорошо. Это были схемы по контрабанде. Прикрывалось это все как оборванный транзит. А схема выглядела так. Бензин возился на территории Украины якобы для дальнейшей переправки за рубеж. Именно поэтому за него не платят ни акцизны, ни налоговые сборы. Но вместо того, чтобы отправить его дальше, по поддельным документам, его быстро продавали на тот самый Одесский НПЗ, чтобы дальше сбывать по Украине. Одна из баз, через которую сбывали контрабанду, была то самое федосийское предприятие. Неужели в схемах Курченко принимали участие и компании Игоря Еремеева? Юридически оформлялось, как завод производит. А на самом деле нефтепродукты завозились извне, без уплаты соответствующих налогов. И потом продавались по той же цене, по которой фактически продавали, продавали э, честные импортеры. А разница оседала в кармане. А вместо украинского бюджета в кармане Курченко и его сообщников осело около 15 миллиардов гривен. Сергей Витальевич, волнуйтесь. Страты державы вид таких оборудок обчислювалися 4, 5, 7 миллиардов гривен Неужели теперь этим бизнесом в интересах семьи занимается уже Игорь Еремеев? У нас есть очень компетентная команда, и я совершенно убежден, что мы выполним все поставленные перед нами задачи.